За последний год э, число лоукост-пассажиров увеличилось вдвое, то есть с 300 тысяч до 600 тысяч. Наша цель за 2,5-3 года прийти к 5 миллионам. То есть мы должны сотрудничать не только с э, Ryanair, но и с другими компаниями, с которыми мы, по сути дела, заканчиваем переговоры и в Испании, и в Италии, и во Франции. Что касается Ryanair. Ryanair или должна открыть дочку, как сделала Визер здесь, и Ютейр. Или тогда будет тяжело получить назначение. Но Лондон уже дал согласие на э, прием Ryanair из Украины. А так придется договариваться с каждой страной, и с каждым городом. Для лоукост нужно несколько вещей. Нужно дешевое топливо. Доступ к самолетам не менее 2% годовых кредитов и аэропортовские сборы.